Всем привет! Это начало новой и интересной серии. И у нас уже придбана э, найкраща червона на топовой комплектации гур, стеклоподъемники, кондиционер на заправить, правда. Э, червона почти не гнила китайская машина. Джили МК Кросс, встречайте! Yeah, that's that's the... In the... my thoughts, obsession, I will not stop. No, I'm never second guessing. I got a car complex. Hate up to hate, but I never feel pressed. Got a lot on my plate, but I never get stressed. I'll take on the pressure like I'm basing this test. Oh, tear it up like I'm Jason. I see the world like it's ready for the take in. I see this place like a game I'm playing. So, do you guys? Yeah, there's a lot of people. There's a lot of a Одни блогеры, некого и послать, да? <свестит> Может, хера, херанем проект а, Слава Насадогелика? <свестит> Слава <свестит> Гелика. Было бы неплохо. Да нет, да, давайте так. Полляма до лета. Ну, реально, полмиллиона. Сможем заработать? Гривна. Гривна. Ну, это даже, мне кажется, легкий квест. Легкий квест. <свест> ну, ничего такого не... Этого... Всех, естественно. А вам будет <свестит> цикаво. Значит так. Удалито пив миллион. Погнали. А, с чего стартуем? А стартуем с того, что есть. А ел нас что? Все Вон что будет на экране, да? Короче, давай так. Откроешь? Да. С такого пакетика. Тут три с половиной тысячи. Еще один червоный корч. Мы должны сделать полмиллиона гривен. А что нет? Takk skal du ha. Нам дозволив купити дещо краще. І ми, не гаючи часу, знайшли в інтернеті шкода октавія і вирішили її перевірити на всім нам улюбленому відомому сервісі Carvertical. Що ми тут бачимо? Дивимося. Машинка рівнесенька, м'якесенька, салончик дуже ахайний все хорошо машина не гнила. Але є застереження. Застереження за одометром І що ми тут бачимо? Звісно ж, скручений пробіг. 455 тисяч у 2023 році, зараз 170 тисяч. Могли б придбати, але, мабуть, це не, не, не наш варіант. Пропустимо. А, силочку на CarVertical я залишу в закріпленому коментарі та під описом. І також за моїм промокодом Корч ви отримаєте знижку аж в 20%. Ну що, як тобі варік в шоу? Це прикольно. Прикольно Сверкани, сверкани, что там? Ого! Дело блядь. Куда мы тулим? Что, не пристегаются? Не пристегивается <laughs> безопасность прежде всего. Сказал и мы, и поехал из газелью Короче, в соседнем усылив и эгозексус. Цельная металлическая оболочка. И что, ценник на ней 1100 долларов. Короче, что-то такое, не знаю, что. Ну, по приколу сейчас купим газель, глянем. Дай бог продастся швидко. Надо что-то поделать по ней, буду, наверное, прочухать. И все, и погнали. Сань, ты что думаешь? Да что я думаю, нормально. все выйдет, да. Все будет хорошо? Ну все, погнали. Да. Дивіться, ми заїхали ось там, где Заря, это то, садовое товарищество, да, или как оно там? Не, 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 видите, выехали по центральной дороге, с правой стороны у вас был забор, с правой стороны колодец около коло, дороги. Далее остановка с ларечком, а против него поворот налево. Ого, я такого даже не помню. Остановка с ларечком. Короче, надо шукать какую-то эту... Короче, выезжаем на дорогу. На центральную. Собаки ошибались, кстати. Ну они, может, и гавкали в эту сторону нам. Но... А, ну да, лишь не поняли просто. Мы ну, тут и заехал, я вообще кажу. По правую сторону леса и остановка. Где-то. Ларечек. И остановка. Все сходится. Остановка есть? А, где остановка? А. И ларечек есть, да? Ларечек есть, вот. А остановка вот там. А по карте пишет дальше ехать. Да, поехали. Да. Нормальные такие силы, постаматы, все, что так. Извините, а не подскажете, как проехать нам на залезничный, нет? Не? Что-то вообще. 187 тысяч пробегов. Ну, этих. Ну, вот, подожди, ты ее заводил на бензе, На бензию, да. Она, наверное, и сейчас на бензе. А ну, газа не На ней ну, попробуй доехать. Да? Наверное, да. А ну, где задняя? А где задняя? Как его включать? Знать бы просто, куда делиться, да? Типа... Yeah. Из моментов, по кузову ок, нам сподобалось, типа, ну вся разорвана, вся такая взорвана, ну ничего страшного, в принципе, э, вроде не особо гнила, там есть моментики, э, э, холостый ход, прыгает холостый, работает неровно, вообще, куда листы, куда дивиться, непонятно. Э, И какие они стоят по 2000, да, тоже непонятно. Да, да какие не они стоят -под по 2000, мушки. может она за 2000 будет такая самая взорвана, может там за 2500 она идеальна. И что? И нет. Так на ней надо ехать, ну, типа. Надо, чтобы машина была в справном стане. Нам сейчас ехать 50 километров в одну сторону. А, вдруг мы не доедем. доедем? Да Стремно, просто, что можно просто не доехать. Поэтому мы пока месяц подумаем. Скорее всего, нет. И погнали. Короче, первая газель не удалась, да? Да. Пер, первая ну, ну, я газель я еще Видишь, что еще говорят, что они вот эти тинтованные ценятся, а вот эти цельнометаллические, как бы, их не особо люди и хотят. Ну шо, разворачиваемся. Значит, вот так вот тут жру куст. Ты на права когда сдавал? Я? Да. Покупал? Нет. Сам сдавал? Коррупцию no, нет, <laughs> Коррупцию нет. Не, не уважаю, не и презирают. Да, да, у нас они не продаются, в принципе, по-моему. Да, а где, а где, ты купишь права? Что? Я не знаю. В магазине? Магазин, магазин, ну, да. да. Снимаем блог. Шей. <свы> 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 Это тебе пригодится. Never stop. Forget it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit. Keep going till I got it. I won't give up till I'm on top. Yo. Of it. Give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man. I always stay up. Don't let them see you, bitch. Always have a plan to stay tough. This life ahead of you ain't easy. It was built to be rough, but that's what makes a personality is tragedy, bruh. So keep your head on your shoulders. Now we ain't out here moving rocks. We out here moving boulders. Now we ain't getting postal rides. We out here making posters and we ain't got nothing to hide. We move forward like soldiers. You better wake up for the pay stop or you'll pay up. Don't make love to the game, bro. Fuck the game up. Change up for your range stuff to your greatness. famous for the way up. Play the game, bro. тряпочки. Тряпочек. Тряпочки. Можно наносить вот этой, да, наверное, мочалкой? Ну да, да, да. Что будем делать? Давай рассказываем ребятам. Красненькая вот такая вот у нас есть. Заряжена на победу. Черепаха. Туртел вакс. Тоже не реклама. Просто ним користуемость не первый раз. И все было завжди пучком. Сейчас натираем на нее. А потом вытираем. И она загорается. Становится в огнях. И все за хочет 8 миллионов долларов. А мы продаем всего лишь пару тысяч. Да, Саня уже натираю так вот. И за ним надо быстренько проходиться стирать, ибо если она там присохнет, то это будет просто амба. Сейчас вот эту штуку... О, смотри, да? А, да, надо ее прихватить. Приварить ее к чертям собачачим туда. Угу. Сейчас на две точки и все. И погнали фоткать, да? Ну, да. Я, как всегда, ну конечно, как завжди гарни. Начинаешь? Конечно. Давай. Їдемо за пиріжочками. Давай підсумуємо, Що ми потратили? 500 гривень на мойку, да, і 200 гривень на заправку. Що да. ще. Балон красный був. Да, паста була. Паста была. Все, по В Продаж. Объявление ще сотка. <рес> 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 Шикарно. А так вот, если б до 1000 гривень всі б не обходилось, ага. світло треба вот, виключити. Це розумна машина, Ну, да, нормально, прийти, да, а в салоні да? взагалі красиво, прикольно. Офігенно, просто офігенний тазик. Всім привіт! Прямое включення. Я лежав вдома, дивився серіальчик. У мене сьогодні думав, буде єдиний вихідний день. Хлопці дзвонять, кажуть, заїдь бы, за бабками. Да и короче все, погнали. Е корчик. Зараз подивимось, что там пацаны нам пропонули. Пересели уже в другую машинку, катим дали. Саня, что скажешь? Тебе машина подобается? Я даже ее не смотрел мне цена нравится. Цена подобается. Кто нашел? Серега? Чи Саня? Серый, серый нашел. И едем. ничего там вроде да если с расстояния пушечного выстрела то более-менее да. да, прям вот так вот думаешь Майже, да там ламп, добрый а капоц нет нет ему ктось подогнал и не опять делал так что А, отойди, такі ржали. То його вже не жаліли, так і на саморізохіряч лучою. Ні, гали не такі дві. Я за машиною тобі слажував, якби що ви поймаєш, що не там максимум старався, то есть і по кодові, і по мотору. Ні, ще раз, А, раз. стаканы а вроде целые. Да. А они матовые какие-то. они а не, это же ее. да, не вижу проблему. Я такую одну разбирал. То есть я смотрю, вроде панель ее. Не, че, телевизор? Не, не, конечно. Да уже же заводская точка. Нет, и нет. вот. А, нет, это не заводская. Это тут он вообще может быть даже. Да. Или он битый кривой, не, или нет, это вот. все. Это я, mm -hmm. я так себе посмотрел вот здесь. Да. Печка да. новая, только поставили. Новая машина. Печка новая, Печка, ГРМ новый, помпа новая. И масляный насос, блядь, новый меняли ГРМ, короче, блядь, что-то сорвали этот ебучий болт, блядь. Покажи, вот этот э, телефон дам, чтобы ты, можешь зустрился с ними. Хлопчика и хлопчика этот, хлопчика. этот э, ну, блядь, чтобы там на Березняках зустрелись и сюда приехали и забрали машину. Добро? Все, я бумажку взял одну в руки. У нас стоит. Ну что? Ну что? Ну что? нормальный вариант. Ну что, нормальный вариант за 200 вообще пойдет. Так, а не нова, конечно. Ну... Так, а на, vip по 200 стоят, че что? Нормальный вариант. Зато есть цена. Еда ручка, у нас наступный день. Мы делаем а он вот там вот машина стоит, вот так выписал. Даже вин не проверял, честно говоря. На честном слове все, ребята, вроде нормальные продавцы. располагать. Ну, в принципе, такая самая, как вчера. Ничего особенного. Машинка, как машинка. Вот такая вот она в середине. А, ничего необычного. Все крутится, газюлька есть, бензик есть. Что это за потолок? Вот вечно у них с потолками что-то не получается. Хрен пойму. И музыка очень хорошая. Будем сейчас с музыкой ехать. Паратик рабочий, блин, ну вот эти моменты, конечно. Давай ждать, будем все, пока вместе выедешь, ты заедешь. Одна полоса запаркована, одна полоса ждем. Вообще шикардос. Так и живем, хотя дорога свободна, можно тулить себе. А, да. Ну аппарат бомба, гляди, рулек не веде никуда, все хорошо, все четенько. Мой вердикт мне подобается. Публикую вот овечку уже сразу. Все, у нас жили стоит, она тут тоже в телеграме есть. И овечка, она стоит, и прислала, и вот сразу свечу ее в телеграме, буквально 10 минут. Так что, кто хочет быть первым, подписывайтесь сразу на тележку. Там сами-сами свежие надхождения. 2 500, ребят. Поставил 2 500, реально сейчас сотку можем торгануть. То есть, это так же самое и на Джили, Там плюс-минус там сотку мы торгуем всегда. Если там цена не вообще до рынка. Тому посылания будут в описании, закрепленному комментарии. Рекомендую. Сладкие пирожки. А? Со значком получше все-таки. Скажи брендование офигенное. Э, Спылу с пылу жару только туда-сюда по почухали чуть бампер. Не почухали, а поддули чуть бампер. Саня уже распаковывает. Лопачки. Давай мне. Опля. Чего? Что, не получается сейчас? Вот так вот. Все отлично. Шикарно. Да, ну, видишь, там пристучал, там выпал, там пристучал. Ну, бывает, что ж поделать. Что поробишь? Колеса вот такие, наверное. Ну, возможно. Так пофиг. Так, красота. Все, быстренько с пылу жару сейчас сфоткала. И сегодня машина должна улететь. Ах. Не, ну, ну видончик, конечно, совсем не поменялся. На сотку дороже. Не поменялась машина? Ракета. Это, это, это а Шевролет Авиа. Ракета. Ракета. Черная, как смола. Что там еще? Людинка підписується на групу бізнес на колесах, що я вам всім рекомендую. А ми вже їдемо на Чапаївку, машинка став... стане на комісію і все, щасливий власник, у нас впереді. А... Якось так. Не случилось чудо, вона не продалась одним днем, але за два дні, в принципі, я теж вважаю непоганий результат. А... Тому якось так повертаємося к китайцю. Нормально? Коротше, вчора продалась. Машинка раз, за другою вже наче як їдуть. І я вимушений вас попередити, що це кінець цієї серії. А, далі буде. Я думаю, наступна серія не за горами, я її надовго не буду затримувати, так як вийшов у відпустку. Всім пока. Д'їхали пару кілометрів, отригнув стартер. Кажуть, нам машина не треба, бабки ми їм вернули. Все крім газу, пацани розстроєні, ми теж.